Правоохранительные органы квалифицируют данные действия правильно, что именно я выполнял адвокатские обязанности, мой коллектив выполнял адвокатские обязанности по работе, по обеспечению законной деятельности. Мы будем ждать оценку, что скажет нам прокуратура, что скажет милиция. Я не удивлюсь, если они придумают, что это был метеорит. Ну, я хотел бы сравнить события. Сейчас проводятся аналогии с 2004 годом, с 2005 годом. На тот момент, ну, уже мало кто помнит, но на заседании РНБО именно Виктор Янукович, будущий премьер-министром, требовал разогнать манифестацию мирную. И именно этот человек является сейчас президентом. Поэтому мы не питаем иллюзии относительно его лояльности к оппозиции и к жителям собственной страны. Но тем не менее, это не сломит ни дух этого народа и не помешает никоим образом и не остановит нашу работу. И в Луганской области в частности. Еще вопросы? А, да. Вам не кажется, что вообще масштаб несоизмерим? Вчера такой красивый, большой, да, форум провели, флажками махали, центральный ну, не центральный, центральный, скажем, региональный канал, да, снимал это все, показывал. Ну, а оппозиция как-то не очень... Вы видели съезды реально... в 1982 году при Константине Устиновиче Черненко? Ну, да, вот это именно смотреть. то. Туда не то, что красиво, туда свезли людей, свезли бюджетников, свезли зависимых людей, которые могут получать, потерять должность элементарно, которых заставляют. Наши же люди, как сказал коллега, Сергей Шакун, они приходят, это люди доброй воли. Тысячу человек нам удалось собрать в Луганске, поверьте, за 20 лет независимости оппозиция никогда не собирала столько людей на митинги. Люди пришли за свое будущее, за своих детей, которых завтра, вчера избили чужого ребенка, завтра могут избить твоего. Несоизмерим не масштаб. Это, ну как вам сказать, э, смотря, что масштабировать. Для меня было стыдно смотреть на это позорище, которое устроили вчера в такая Без смысла. Без э, реального наполнения все вышли, слава великому Януковичу, слава товарищу Ефремову. Вы что-то подчеркнули от себя, для себя из этого съезда в ЛТК? Думаю, нет. А я, я хотела добавить, что не всех журналистов вчера пустили именно на этот шаблон. Это неправильно. Я сама член Союза журналистов Украины, я сама проработала 10 лет на телевидении. Я знаю, что раньше, даже в 2004 году, я как журналист проходила на все мероприятия, которые проводила и власть, и оппозиция. И меня никто не задерживал. А что это у нас одни журналисты избранные, а другие неизбранные? Я считаю, что в нашей Луганской области... Есть хорошие, надежные, независимые журналисты, которые показывают правдивую информацию, как с одной, так и с другой стороны. И объективную информацию. И вчера, вы знаете, что в Луганске после 16 часов людей практически на улицах нет. Я сама вот вечером, когда иду по Луганску, то люди боятся выходить на улицу. Но вчера в 16 часов вы видели, что люди пришли к памятнику Шевченко для того, чтобы выразить свой протест. Этим людям еще необходимо было добраться домой. Поэтому то, что мы проводим эти акции, они очень необходимы. Им да мы их даже проводим по просьбе людей. Они к нам обращаются и говорят: Вы, пожалуйста, давайте ежедневно собираться. Мы хотим знать правду. Вот эти акции нужны не только нам, эти акции нужны в первую очередь жителям Луганска. Не все могут использовать интернет, ну, и люди старшего возраста просто не имеют возможности. Вот. А здесь они приходят, они общаются, они смотрят. И я еще раз благодарна тем журналистам, которые правдиво выдают информацию в эфир. Это очень важно, особенно сейчас. Именно от вашей позиции зависит и будущее Украины. Еще я могу добавить, смотрите, если, например, наш митинг сейчас собирает там в пределах даже вчерашней недели до 200 человек, то я уверен, что если партия регионов точно такой будет собирать без бюджетников, без студентов, без денег, без денег то туда не пройдет ну, больше 30. Точно это так. Как, вопрос о масштабах. Да, только, это точно так, как ну, еще, например, в 2007-2008, когда национал-патриоты здесь собирались на мероприятиях, вы помните. Что даже по жертвам Голодомора там проходило до 20, ну, до 30 лет. Да. Может митинг показывать молодых регионалов? И, И показали смотрите, то бесплат, что в Киеве, да. на этом, возле Михайловска, возле Михайловской, на Софийской площади, да, на Мариинской, где стоит митинг регионалов, когда их туда привозят, они текают оттуда. не просто текают. Ну, И, а студенты говорят, да, мы сюда пришли, потому что по 200 гривен надо заработать со свердловки шахтеров или там везут с заводов с бывших рабочих у людей перед новым годом нет ни копейки денег они едут туда заработать тупо потому что нет ни копейки вот свердловский завод машиностроительный 4 месяца они выплачивают заработную плату за что людям жить я скажу мы были в Лисичанске Сергей тоже присутствовал мы в привезли шахтеров вы бы видели их глаза, этих шахтеров. Они прячут глаза, они боятся смотреть вообще на людей. Им стыдно. Они чувствуют себя, извините, как на гей-параде, на, пар на митинге партии регионов, куда их каким-то ветром занесло. Люди начинают стесняться причастности к этой бандитской, комсомольской власти, особенно в этой области. Загнать можно любого, приказать всем нужно кормить семьи. И мы понимаем этих шахтеров, и не осуждаем их, более того, я вам скажу. Но Людей все время заставлять нельзя. У человека есть воля, данная ему Богом, совесть, данная Господом. И на эти качества людей мы рассчитываем прежде всего. А по шахтерам тоже могу добавить еще, смотрите на ну, это, секунда. У нас как шахта? Если ты работаешь, ты сказал против директора, против начальника, против кого. Тебя уволили, тебя на близлежащие шахты уже никто не возьмет. Тебя просто Никто не возьмет. И люди работают из-за того, что в таких городских поселках шахтерских нет больше работы. Они работают, наклонились и тихо тянут. Потому что у них есть семья, им нужны деньги. Без денег каждый из нас ничего не сделает. И тяжело осознавать. Еще вопросы. Что-то у нас настроение такое, надо посидеть чуть отпускали. Это казаки провоцировали. Слушай, я не Не, это не нормально. да.